На задней стенке виден выступающий элемент. Это каналы подачи воздуха на вторичный дождик. В верхней части отопительного прибора мы увидим дымосборник сферической формы. Он необходим для задержания и вывода в дымоход дымовых газов. Отдельно стоит отметить патрубок дымохода. Его диаметр 150 мм. Реализован при помощи отвода под 45 градусов из чугуна и усечения дымовой сферы. Крепится на двух винтах. Его можно подключить как вертикально, так и горизонтально. Для этого необходимо открутить винты, повернуть патрубок и закрутить обратно. Между топочной камерой и дверцей предусмотрен вынос. Он необходим для удобства установки облицовки. При использовании каменных облицовок важно понимать, что толщина камня не должна превышать 7 см, а длина выноса составляет 8,5 см.